Всем привет, друзья! Вы на канале Матеку 90 капли. Сегодня я покажу, как экспериментировать на киливи. Я Вчора экспериментировал. Ой, я не буду. Стихутят. Матвей, это. Тебе что-то принесу. Но перед началом ролика вы должны подписаться, поставить лайк. И у вас это все коды 1, 2, 3. Кто успел, то молодец. Вот. Вау, это же влево коробка стича. Стич хулиган, как я понял. Ой, И наклеивается. Тут есть такие стичи. Такие стич, такие, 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 такие. Угу. А и секретный серый, просто тышас секрет. И кстати, я такие-такие -таки бачил на Ютубе, и я знаю, как определить, что это оригинал. Тут должно на намаля... тут а такая картиночка, будто. Вот. Если такой картиночки не значит это фейк. Если есть, значит оригинал. Ну, як у мене є, значить у мене оригінал. Що прийшов? Що прийшов? прийшов. Та так. Інтересно. Ага. Ладно. А як ви думаєте, хто у мені попадеться? Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, який попадеться. Написали? Тоді будемо розпаковувати. Так, ну-ка. Вау. Распаковалась всяк Орик. Но это уже оригинал. Если я сейчас... Ще... Так, если там я каточка, то я не держусь. Так, вот, если там я каточка... Я так у нас такие пакетик. Да, кстати, я еще знаю, как определить оригинал. Если тут... А... Если у лобок и у стичей тут снизу полос... Снизу открывашки я такие червоны значит, это тоже он вот же такие пакетик. Как на прошлом... Правда, на прошлом я кстати помните, я открывал открывал с синей упаковки. Там был такий самый пакет, пакетик. Правда, это был фейк. Ну что ж, ну, что, кстати, я дуже удивлен, что я распаковываю оригинал. Потому что я распаковывал такие фейки. попался вот этот стич. И там, кстати... Вау! Мне попался вот этот розовый, Розовенький. Класс! И это оригинал. да да, колечко. Колечко дыма. Короче, мне попался вот такие стич. Такой одежды. Одежды классный. На, Кирвиже подожди, Зараз я. И, друзья, тут есть карточка. Вот тут есть карточка. Ну и цепочка. Яка выпала. Короче, такая цепочка. И, кстати, я вам покажу, скажу, как определить, что это, например, оригинал Лабубу, или оригинал Стич. Так, если у вас Стич в синей упаковке, то если у вас Лабубу, то тоже тут будет такой промокод. Ну, кирокод. Если у вас Стич в синей упаковке, ну, в синей коробке, то тут должен тоже, тоже будет такой кирокод. Вот тут И тоже такая и такая картиночка. Также, если, а если вы хотите такого, такого, такие оригинал, то просто дивитесь, че тут то малюнок. Если я, значит это оригинал. И также должен. И также на всех упаковках. Лабубу, стичей. И, и еще там какие-то короче какие-то я забыл называть но это такие край бейбис. я да я такая то на всех открываш, открывашках должны быть вот такие черные полоски и она даже легко открываться у меня она легко открылась показываю еще. Что... Кстати, это экип не попался. А мне попался перед последней... Или это... Да, мне попался... Во... Варо... Вапорвей... Якись. Вапорвей. Не знаю, как это. Может, это цепочка? Это ротик, Сейчас пришиплю. Вот, короче, прицепил, подцепил. И да, вообще, я вам хочу еще что-то сказать, чтобы понять, что это тоже оригинал. Если карточка лежит в пакете, значит, або карточки, да, это тоже не оригинал. Если карточка в коробке и она е, и не в пакете, значит, это оригинал. Она нам, короче, попался такие стечь. Зав бы матику до 90 каплей, сим до побачи я. И про мене не забујте.